Привет. Так, сегодня посмотрим такую новогоднюю морскую тематику. Наборчик звезды. Здоровый такой, длинный, широкий. Адмирал флота Советского Союза Кузнецов, российский тяжелый авианесущий крейсер. Так, что, собственно, по самому кораблю, по самому судну можно сказать, что, собственно, единственный авианесущий корабль в составе российского военного флота. Построен был, точнее заложен был где-то, по-моему, в 80-х годах. В эксплуатацию принят в 91 году. Изначально по этому проекту было несколько авианесущих кораблей построено, но большая часть прежде всего ориентировалась на базирование противолодочных и десантных вертолетов, но как бы вот усовершенствовали проект к моменту заложения конкретного этого судна и решили, что будут делать из него, по факту, полноценный авианосец. Собственно, до сих пор находится единственный корабль этого класса, насколько я знаю, на службе. Соответственно, сменил несколько названий. Изначально назывался вроде как Советский Союз, потом назывался Рига, потом назывался Леонид Брежнев, потом Тбилиси, и вот в конце концов адмирал Советского флота Кузнецов. Строился в Николаеве. В 91 году, соответственно, чудом не попал к Украине, собственно, был выведен командиром тогдашним в Балтийское море, соответственно, совершен переход. И все-таки остался в составе флота России. Ну и далее, что можно сказать из такого знаменательного по данному кораблю, из последней, сказать, недавней его истории, конечно, достаточно корабль участвовал в военной операции в Сирии, по-моему, это, насколько я понимаю, единственная его по-настоящему боевая операция, где, собственно, с него взлетали палубная авиация для нанесения ударов в Сирии. Соответственно, что еще? Ну и такое, наверное, что всем известно, да, корабль, не помню сейчас в каком, конечно, году, уже встал на достаточно длительный ремонт и модернизацию, и дальше как бы с ним, да, начали происходить не очень счастливые вещи, как вначале, например, затонул плавучий док, куда он вставал, соответственно, единственный док, сухой плавучий док, насколько я понимаю, который мог, соответственно, вмещать в себя данный корабль. Вот затонул он, пострадал при этом и, собственно, адмирал Советского флота Кузнецов, хотя они, конечно, не фатально. Дальше там проводились работы, произошел, насколько я понимаю, достаточно катастрофический пожар при его ремонте, при падении искр от сварки внутрь трюма и возгорании топлива. То есть там огромный ущерб, соответственно, это жутко задержало его ремонт и модернизацию. То есть есть мнение, что там, конечно, выгорел он очень сильно внутри. Ну и вот буквально вот на текущий момент, буквально вот дело последних дней, была информация, что еще один пожар был при ремонте. Правда, конечно, локальный, не такой сильный, но в целом, конечно, с ремонтами данному кораблю почему-то очень не везет. Так, что значит по самой модели? Значит, модель изначально не звездовская, а перепака Толерий. Толерий набор 91 года. Это, кстати, еще не самый-самый старый набор Толерий. Вот на текущий момент, например, стало известно, что звезда выпускает Леопард, это Толерий, который вообще 85 года. Так что 95 года набор и Толерий перепак — это еще не самое худшее, что может быть. Так, вот 91 года и Толерий, фактически понимаем, что и Толерий Кузнецову дело фактически в актуалочке, так как именно в 91 году, по сути, этот корабль был принят в полноценную эксплуатацию на флот, тогда, наверное, еще советский. Соответственно, в каком его, так сказать, состоянии находится историческая, так сказать, достоверность, соответствие прототипу и на какой именно год, тут, наверное, сложно что-то говорить. Я этот вопрос не исследовал, скорее всего, знатоки, вот моделист флота, они его знают, наверное, там шарят вообще, можно его какими-то вложениями привести в более-менее современный вид, и какой именно современный вид, так как сейчас данный корабль как бы на глубоком ремонте и как бы еще неизвестно, когда реально выйдет в море. Так что будем его рассматривать исключительно в качестве, просто вот такой вот модельки, вот, которую можно собрать. Так, что по коробке? Значит, стандартная новая коробка звезды, артикул 9002, краски звезда Томия, листочек с декалями в маленьком масштабе. Вот видно, что 720 масштаб это.
124 детали, совсем немного, и достаточно внушительная длина, 42 сантиметра. На других боковиках у нас от звезды идут тоже их исторические суда из серии. Кстати, достаточно раритетные, редко их в магазинах увидишь, если вообще они продаются. Вот греческая триера, колесный пароход Сириус. Я вообще вот эти корабли, по-моему, в дикой природе не видел. Наверное, на заказ их можно привезти. Ну и варяг достаточно часто в магазинах встречается. Так что давайте смотреть, заглядывать запечатанную, так сказать, с пылу с жару коробочку звезды. На самом деле нет, конечно, куплена она довольно давно, но все-таки анбоксинг такой делать и смотреть, чем же нас тандем Италерий Звезда порадовал в части авианесущего крейсера. Да, я еще не сказал, что авиакрыло базируется. Палубной авиации вообще в Российской Федерации несколько раз больше, чем, собственно, может у нас нести на себе Кузнецов. Так что использовалась ротация палубной авиации. Так, что в коробке? Значит, пластик. Пластик. Большой такой объемный пакетище. Присутствует у нас тут с английскими, кстати, с англоязычными и многоязычными надписями. Кстати, возможно, непосредственно от Италерии достался. Может быть, даже звезда, собственно, в пластик у нас и не лазила, не уверен. Так, значит, имеется большой такой достаточно листик с декалями, где, собственно, самих номенклатура их небольшая, но сами они по себе достаточно крупные. Вот такие вот. Инструкция тоже такого формата, такого интересного, такого длиннющего, да, но все уместилось на один лист. Да и, собственно, все. Никакого, собственно, там такелажа или чего-то там, конечно же, этого ничего нету. Так что можно, я думаю... нет. Хотелось нарушить традицию и начать. Почему-то рванул к пластику, хотя, конечно же, надо начинать с бумаги. В кадр вот этот листик, конечно, это брошюра такая, этот постер, он не особо влезает, зато очень крупный шрифт. Небольшая такая очень историческая справочка с полезной информацией, какие вот именно, в частности, самолеты базировались. ТТХ, собственно, самого крейсера. Значит, видно, что инструкция сама устаревшая, краски отличаются от перечисленных на коробке. Это, кстати, не раздражает вот такой некоторый, значит, безалаберность со стороны звезды, которая на коробке печатает, собственно, одни краски, а в инструкции почему-то параллельно с перепечаткой коробок почему-то обновлять не стала, видимо, считая, что и можно как бы прошлую редакцию красок совершенно других сюда пихать. Ну, как бы несколько какое-то странное отношение покупателю, как бы мелочь, но немножко осадок остается. Значит, собственно, здесь у нас развертка по окраске черно-белая, одновременно являющаяся и схемой нанесения декалей, довольно, кстати, мелкая, а декалей, я так понимаю, довольно-таки много. Ну да ладно. И, собственно, раскладка у нас литников внизу, коих 3 штучки больших. И на другой стороне у нас, собственно, инструкция буквально в 7 коротких шагов. Полуметровая модель у нас собирается. Это вообще по логике сборка из коробки много времени, собственно, занять не должна. Что из интересного? Значит, первый вариант. Видим, что, я так понимаю, предлагается нам вариант на... Видимо, я так понимаю, на, как это правильно по-судовому-то называется, в общем, модель в виде с полностью, так сказать, корпусом судна видимым, то есть и подводной, и надводной частью. Я так понимаю, в форме корпуса для диорам морских, то есть с какой-то изготовленной симуляцией морской поверхности, чтобы, собственно, по ватерлинию корпус туда, наверное, погружать. То есть нам предлагают в данном случае, если будет вода, то, так понимаю, наполовину, собственно, этот самый корпус по ватерлинию срезать ножичком. Ну, вот такой вот вариант.
сомнительный, конечно, с точки зрения легкости, аккуратности и так далее. Собственно, дальше у нас второй идет у нас винты 4 грибных, я смотрю. Да, кстати, забыл сказать, что в отличие от многих текущих авианосцев, например, которые США эксплуатируют, на Кузнецове, значит, не атомная силовая установка или, например, как на Петре Великом, а мазутная. Соответственно, вот он почему, собственно, так сильно дымит. У этого как бы есть свои плюсы и минусы, но вот как есть, да. Дальше следом сразу куча крупных частей корпуса, собственно, складывается из двух половин. Нижняя часть, значит, вот это, я так понимаю, внутренняя какая-то панель для жесткости тут сюда встраивается. Значит, палуба, собственно, еще крупные детали. Вот видно, что отличительная часть, опять же, данного крейсера, это вот его наличие трамплина. То есть, опять же, в отличие от авианосцев, например, США, где в основном активно используются паровые катапульты для запуска авиакрыла, собственно, то на Кузнецове от этого, так сказать, было решено отказаться и решили все более простой схемой трамплина. Да? То есть самолет просто разгоняется, и подъемная сила у него в итоге увеличивается за счет вот подскока вот такого. Значит, ну и, собственно, вот так вот это вот все надо аккуратно, внимательно склеивать, осторожно. Дальше, понимаете, палубная надстройка у нас, я так понимаю, отдельным блоком собирается. Тоже тут, в принципе, деталек очень немного. Сразу, я так понимаю, кое-где подкрасить нам предлагают. Потом навесное оборудование всяческие, там, наверное, или радиолокационные всяческие приборы, наблюдения, наверное, и так далее. Вот тут, в принципе, вся мелочевка сосредоточена на 5-м и 6-м шагах. Довольно мелко, кстати, все это нарисовано. И, собственно, буквально вот это все заканчивается, фактически сборка у нас, значит, на 7-м шаге. Кстати, вот здесь вот это пояснение по, ну, я так понимаю, варианту срезать днище судна, ватерлинии, корабль на подставке. В общем, отдельное пояснение для тех, кто хочет делать, соответственно, симуляцию воды и отрезать вот здесь днище по ватерлинии. Модель авиационной палубной техники в произвольном порядке. Сколько именно нам дается палубной техники, я, к сожалению, не помню. Вот единственное вижу, что вот у нас присутствует два, соответственно, самолета. Тягач, так сказать, прицепной, который это все таскает у нас по палубе. А сколько их в итоге дано, по-моему, больше, чем два. Но это мы сейчас, наверное, на пластике увидим. Или, в принципе, увидим, да, вот видно, можно авиакрыло вот здесь рассмотреть на раскладке литников. Видим, что, собственно, две модели палубной авиации, по 7 штук у нас дано. Я, к сожалению, уже не помню. Один из них, я так понимаю, это у нас, наверное, вот, скорее всего, Су-27, а вот это, скорее всего, МиГ-29К. Насколько я могу распознать силуэты. Ну и всяческая, собственно, мелочевка, которая непосредственно на палубу у нас идет. Помимо всего, кстати, да, помимо того, что авианосец, он как бы еще и ракетным вооружением обладает, соответственно, может, собственно, и ракетными установками удары наносить. Ну вот мелочевка, собственно, вот вся и здесь. Так, давайте посмотрим, собственно, пакет с пластиком. По-звездовски все запаковано в один большой. Но, в принципе, наверное, это небольшая проблема в данном случае. Так, вроде никакие детали у нас в пакетах не отвалились. Соответственно, с крупных деталей, соответственно, вот большая деталь. Можно по ней оценить масштабы, собственно, готовой модели. Где-то без малого полметра. Так, соответственно, вот та самая, я так понимаю, можно рассмотреть. Вот эта линия отреза, так скажем, который нам предлагают отсоединить нижнюю часть подводную. Вот здесь вот можно немножко углядеть вот эту линию. Если мы будем делать какую-то диораму с водой, либо же не отсоединять, если просто будем ставить на подставку. Ну и, соответственно, вот эти две половины, достаточно стандартная схема для пластиковых моделей современных кораблей, то есть две половинки складываются со штырьками, шпеньками для все это позиционирования точного, ну и кое-какие сверху тоже детали. Ну, конечно, о какой-то прям сверхкотой детализации тут говорить не приходится, как бы модель звезды Перепака Толери, поэтому тут все, в принципе, такое достаточно на начальном уровне сделано, и как бы даже не буду
Не буду пытаться как бы тут что-то топить за какую-то копийность. Я думаю, те, кто флот собирают на регулярной основе, они, наверное, все знают. Вот, собственно, второй крупный литник, это у нас палуба, собственно, огромная в одну деталь, собственно, с трамплином вот этим самым углом загнутым вперед. Вот эта вся разметка, которую вот можно видеть рельефно, это, по сути, расшивочка такая, она сделана рельефно. Не совсем, правда, понятно, насколько декали нам закрывают весь момент раскраски вот этих рулежных и стартовых всяких дорожек и так далее. Но, в принципе, они тут сделаны еще и рельефом. Наверное, как-то можно что-то тут дорисовать, если декалями это не показано. Ну, может быть, и также это поможет как-то декали размещать. То есть видно, что по декалям, как бы многие декали соответствуют именно вот этой расшивочке по факту. Так что это в каком-то смысле помогает, потому что иначе, если бы этой расшивки, этого рельефа расшивки бы не было, наверное, только на глаз бы приходилось как-то пытаться понять, куда именно та или иная декаль идет. Значит, что? По поводу изогнутости палубы, ну, в целом, видно, что литник немножко поведен, но в целом, наверное... Я думаю, при поклейке, соответственно, на корпус, если какой-то изгиб на палубе и был, я думаю, он, в принципе, расправится, скорее всего. Помимо, собственно, да, вот, кстати, отвалились некоторые уже крепления питателей от, собственно, палубы. Тут у нас детали также и настройки, вот как стенки боковые, так, собственно, ее, как понимаю, наверное, нижняя или верхняя часть, уже точно не помню, там еще боковые части, вот надстройки, собственно, вот. Выхлоп, труба и так далее. Ну и немножечко тут всяческие мелочевки, какие-то краны, какие-то там дополнительное оборудование, возможно ракетные, вот не помню, по-моему, это возможно как раз детали ракетных вооружений, антенн каких-то радиолокационных систем, якори и т.д. и т.п. По детализации, как бы, ну, ничего не могу сказать. Детализация, наверное, 91 года. По качеству литья, в принципе, явных каких-то вот прям бросающихся в глаза проблем я не вижу. В целом, наверное, эти старые пресс-формы звезда более-менее держат в неплохом состоянии. И последний, собственно, литник, такой же огромный, где у нас, я так понимаю, самая большая деталь, это что-то вроде... как сказать, такой распорочной внутренней части корпуса, соответственно, которая используется для придания жесткости двум половинам, собственно, корпуса корабля, чтобы они никуда там не заваливались, не вихлялись, ну и, соответственно, это все жестко стояло, я так понимаю. Тут, конечно, в таких вот крупных деталях самый главный вопрос, чтобы у них под допуском все нормально встало, чтобы не оказалось, что мы эту деталь устанавливаем между половинками корпуса, а у нас корпус перестает сходиться, так как на некоторых, конечно, старых моделях такие моменты иногда всплывают. Ну, вот опять же, деталь, по-моему, надстройки, каких-то надстроечных деталей, вот, собственно, подставки, если делать просто без воды модель, так сказать, что. А еще детали на надстройке, по-моему, какие-то вот тут минимально. Еще, ну, конечно, никакой деталировки вроде там каких-то мелких этих самых поручней, все время забываю это правильное морское название для поручней. Да, леера, да, никаких лееров, конечно же, мелких тут нет. Это если, наверное, какие-то наборы фототравлений детализированные для деталировки покупать, поэтому... Ну, тут какие-то дополнительные вот винты видны, здесь детали, собственно, эти валы этих самых винтов, немножко видно спасательного снаряжения в виде каких-то шлюпок или баркасов, каких-то немножко там каких-то антенн, чего-то еще, чего назначение, к сожалению, не знаю. Ну и вот, собственно, само авиакрыло вот здесь у нас, это в одну деталь отлитые микромодельки самолетов, собственно, в 720 масштабе, как я уже говорил, тут, скорее всего, Су-27, это вот эти верхний ряд, и, соответственно, МиГ-29 модификации палубные, вот поменьше такие. Соответственно, достаточно большое количество самолетов можно опционально расставить, собственно, у нас по палубе. Вот единственное, там еще должен был быть палубный тягач, собственно, для разнообразия всего этого. Но на каком он литнике был, я, честно говоря, что-то так его и не разглядел. То ли он собирается у нас там из нескольких деталей, я просто его не вижу.
Ну, наверное, скорее всего, я просто не вижу. Вот так, собственно. Ну, опять же, по пластику все примерно то же самое. На самих деталях ни обоев, ни доливов я не вижу. Единственное, конечно, видны где кое-где там какие-то толкатели, что-то такое. Ну, так понимаю, шасси у самолетов, я так понимаю, вроде как... никак не детализированы для такого микроскопического масштаба. Они, видимо, как-то просто крепятся к палубе. Ну, вот единственный микроблочек, я так вижу, на вооружении на Су-27. Вот здесь вот есть на крыльях. Что такое, где присутствует. В остальном, в принципе, ну, для этого масштаба, наверное, сойдет. Вот. Ну и, собственно, так как деталей-то в модели 100 с небольшим штук, то, собственно, вот такой вот, собственно, Кузнецов за авторством Италерия Звезды у нас присутствует. Вот. Надеюсь, соответственно, соберу до того, как, собственно, реальный Кузнецов у нас после ремонта в море выйдет. Всех с Новым годом!